Громкие люди стремятся убедить, тихие – управлять. Тишина – это не пустота. Это пространство, в котором рождается власть. Пока большинство громко ищет подтверждения, молчит тот, кто действительно управляет. Макиавелли понимал, власть не требует объяснений, она требует результата. И часто самый громкий голос оказывается пустым, а тихий – решающим. Тишина не объясняет, она показывает. Она не манит аплодисментов, она притягивает внимание, потому что редкость всегда вызывает интерес. В современном мире шум стал маской. Люди кричат, чтобы заглушить собственную пустоту. Соцсети, разговоры, оправдания – все это заполнение вакуума, который внутри. Тот, кто умеет молчать, не тратит энергию на заполнение. Он сохраняет ее для действия. Макиавелли бы сказал: не тот мудр, кто много говорит, а тот, чьи действия создают порядок. Тишина – это ресурс. Тишина – это капитель, которую большинство бессмысленно рассеивает. Первый эффект тишины – она вызывает ощущение веса. Когда ты не комментируешь каждую провокацию, когда не бежишь объяснять свои поступки, люди начинают заполнять твою тишину собственными смыслами. Они додумывают, приписывают, строят легенды. Легенды сильнее фактов. Факт умрет на столе незамеченным, легенда плавит города. Макиавелли знал, управлять восприятием значит управлять людьми. Тишина – это инструмент. Позволь другим говорить, пусть они раскладывают себя по кусочкам. Ты будешь тем центром, к которому постоянно возвращаются мысли. Тишина – это граница. Она учит, кто имеет право входить в твою жизнь, а кто нет. Когда ты перестаешь отвечать на все подряд, границы становятся явными даже для тех, кто привык их не замечать. Люди не терпят неопределенности, либо принимают твою дистанцию, либо проявляют сопротивление, потому что их привычная игра рушится. Но это их проблема. Твоя задача – оставить мало мест для манипуляций. Дистанция – это не отчуждение, это мера самосохранения. Макиавелли бы улыбнулся: тот, кто управляет пространством, управляет поведением. Тишина работает на нескольких уровнях одновременно. На поверхностном она экономит энергию, не тратить слова, когда действие решает все. На глубинном она формирует устойчивость. Каждый раз, когда ты выдерживаешь паузу, когда не реагируешь импульсивно, ты тренируешь нервную систему оставаться в равновесии. А люди чувствуют это телом. Невозможность вызвать у тебя эмоциональную бурю действует как магнит. Они хотят понять источник спокойствия. Это притяжение сильнее любой агрессии. Если честно, большинство путает молчание с уступчивостью. Они думают, молчит – значит слаб. Это ошибка восприятия. Слабость – это желание избежать дискомфорта, отдать контроль, потому что боишься последствий. Молчание же, о котором я говорю, это осознанный выбор. Это позиция – сохранить внутреннюю ясность и не позволить чужому шуму управлять твоим ритмом. Макиавелли бы отметил: мудрый правитель хранит молчание, чтобы сохранять инициативу. Тишина – это также форма теста. Когда ты молчишь, люди раскрываются. Кто-то умолкнет и уйдет, потому что не готов к честности. Кто-то станет настойчивым, потому что привык, что тебя можно вынудить реакцией. А кто-то начнет слушать. Это естественная фильтрация. Ты не теряешь людей, ты находишь тех, кто выдерживает тебя. И это важнее одобрения толпы. Толпа – зеркало, которое врет.
Тот, кто остается, показывает, кто рядом по сути, а не по роли. Власть без слов часто проявляется в пространстве между. Не в словах, а в паузах. В умении остановиться в момент, когда все спешат. В умении не оправдываться, когда другие требуют объяснений. В умении не закрываться, когда другие требуют близости. Тишина – это способность быть там, где другие не выдерживают. И это редкость. Редкость формирует уважение и страх одновременно. Люди тянутся к тому, что их пугает, если это источник безопасности и порядка. Тишина – это не отстраненность, когда ты исчезаешь из жизни. Она – осмысленное присутствие в ней, при котором твои действия говорят за тебя. Макиавелли не называл это моралью, он называл это стратегией. Но стратегия работает глубже, когда ты понимаешь психологию. У человека, который изнывает от лишних слов, каждое молчание другого кажется грозой. Это создает пространство, в котором ты буквально становишься центром смысла. Твои поступки приобретают вес, потому что контекст стал пустым, и ты заполняешь его точкой опоры. Практическая сторона тишины требует дисциплины. Тот, кто хочет власти без слов, учится слушать так, чтобы слышать не только слова, но и их отсутствие. Слушание – это активный навык. Ты слышишь паузу, интонацию, дыхание. Ты замечаешь несказанное. Человек, умеющий слушать, управляет не диалогом, а полем, и поле легче направлять, чем поток слов. Макиавелли бы добавил: умение ждать – это стратегия на века. Тот, кто умеет ждать, дает ситуации развернуться так, чтобы она работала на него. Тишина – это также экономия связей. В мире, где все хотят поделиться всем, тот, кто молчит, хранит ценность. Чем больше ты раздаешь себя в слова, тем меньше у тебя остается настоящего ресурса для важных моментов. Храни свои слова для тех случаев, когда они изменяют траекторию. Используй их как инструмент, а не как консервную банку, из которой всем дают ложки. Люди ценят то, что трудно получить. Макиавелли понимал, что дефицит – источник власти. Тишина создает дефицит внимания, и внимание – это экономика. Есть и опасность. Молчание может стать уходом от ответственности. Тишина может маскировать страх. Это важно отличать. Власть без слов – это не уход от диалога при удобстве. Это взвешенное молчание в момент, когда диалог ведет в токсичную игру. Если ты молчишь, чтобы не увидеть свою роль, чтобы не столкнуться с собственными ошибками, это не сила, это бегство. Макиавелли не оправдывал бегство, он поощрял разумное решение. Тишина должна сопровождаться действием. Она не замена мужеству, она форма его выражения. Тишина как власть проявляется и в умении не объяснять. Люди требуют смысл. Они хотят, чтобы ты дал им карту, по которой удобно идти. Тот, кто все объясняет, дает карту и теряет позицию. Тот, кто молчит и действует, пишет карту молча, и другие идут вслед. Когда ты объясняешь, ты становишься заложником своего объяснения. Ты ограничиваешь себя рамками. Молчание оставляет пространство для интерпретации, и в этом пространстве ты, по сути, оказываешь контроль над тем, как тебя воспринимают. Тишина – это язык тела, тонкости присутствия. Даже без слов твоя позиция говорит. Уверенная поза, ровное дыхание, неподвижный взгляд – все это части речи, которые не подвержены спору. Слова можно опровергнуть, поведение сложнее. Макиавелли жил в мире, где театр власти был крайне важен. Сегодня этот театр перенесся в повседневность, но механика осталась прежней.
Форму легче контролировать, чем содержание. Тишина переводит твою коммуникацию в форму, а форма сильнее аргументов. Есть практическое упражнение, которое помогает тренировать тишину как инструмент власти. На 1 день ограничь ответы только до тех моментов, где они действительно изменяют ход дела. Отказывайся от привычки объяснять мотивации, проси больше времени, чтобы подумать, сокращай длинные оправдания до 3 слов. Это похоже на экономику. Уменьшай расход, увеличивай ценность. Вначале люди будут раздражаться, потому что им кажется, что ты уходишь. Но скоро те, кто остается, те, кто выдержал твою тишину, становятся качественно другими отношениями. Макиавелли бы сказал: создавай элиту вокруг себя через пространство, которое ты охраняешь. Тишина учит ответственности. Когда ты не оправдываешься, твои действия становятся единственным аргументом. Это заставляет тебя действовать тщательнее. Тише говорят не потому, что боятся, а потому, что ценят последствия. Это дисциплина, и дисциплина порождает уважение. Люди интуитивно уважают тех, кто берет на себя последствия, даже если они не согласны с поступком. Потому что уважение – это реакция на стойкость, а стойкость – это результат последовательных молчаливых решений. Важно помнить, тишина – это не универсальное решение. Бывают ситуации, где молчание разрушает. Там, где нужна ясность, где репутация требует прояснения, молчание может открыть вакуум для враждебных интерпретаций. Стратегия силы без слов требует мудрости, чтобы отличить, когда молчать, а когда говорить. Макиавелли учил правителей уметь читать время. Тишина – это время. Готовность говорить – это оружие. Искусство – знать, когда применять каждое. Тишина также лечит внутреннюю дикую суету. Пока ты молчишь, у тебя появляется шанс слышать собственную мысль. В мире, где все требуют ответов, молчание – способ вернуться в центр. Это не только инструмент власти в отношениях с другими, но и инструмент власти над собой. Тот, кто умеет молчать, чаще принимает решения, основанные не на реакции, а на глубинном эстетическом чувстве своей правды. Это истинная автономия. Многие путают тишину с гордостью. Они молчат, чтобы показать превосходство. Но гордость – это публичный тон, а тишина – калибровка приватности. Тот, кто молчит ради демонстрации, скоро окажется в ловушке своей демонстрации. Тишина же, как правило, скромна. Она не предназначена для зрелища. Макиавелли отличал спектакль власти от ее скрытой механики. Настоящая мощь не в сцене, а в закулисье. Сила молчания проявляется особенно четко в кризисе. Когда мир вокруг кричит, тот, кто держит паузу, кажется опорой. Его спокойствие действует как стабильность. Люди тянутся к опоре, даже если она кажется холодной. Они ищут тот центр, который не шевелится под ветром паники. Именно поэтому лидеры, которые умеют молчать, оказываются наиболее влиятельными. Их голос, когда он звучит, уже не требует доказательств. Он проверен тишиной. Есть моральная сторона. Молчание может быть жестоким, если оно применяется к страданию, которое требует внимания. Тот, кто молчит перед болью, выдает равнодушие, но это отличается от молчания как инструментом власти. Разница в мотивации. Молчание контроля – это инструмент. Молчание ради защиты – это необходимость. Молчание ради игнорирования чужой боли – жестокость. Макиавелли был прагматиком, но даже прагматик понимал, что сила должна сопровождаться смыслом. Тишина требует упражнений.
Это неврожденный дар большинства. Начни с малого, не отвечать на каждое сообщение немедленно, не давать эмоционального ответа в полемике, практиковать паузу в разговоре и позволять собеседнику выдержать ее. Заметь, как меняется динамика. Люди либо уходят, либо начинают искать иные способы взаимодействия. Оставляй пространство для того, чтобы важное могло появиться. Макиавелли бы порекомендовал: строй вокруг себя структуру ожиданий, где слово «редкость», действие «норма». И, наконец, самое болезненное – тишина обнажает одиночество. Когда ты молчишь, многие уходят, потому что их потребности не удовлетворены. Это нормально. Цена тишины – потеря тех, кто привык брать твою реакцию как плату за присутствие. Ты потеряешь тех, кто жил от твоей массы слов, но ты обретешь тех, кто к тебе придет ради смысла. И в этом фундаментальная перестройка окружения из количеством в качество. Макиавелли знал, правитель окружает себя не толпой, а кругом доверия. Тишина помогает создать этот круг. Если эти слова находят отклик, подпишись на канал. Пусть больше людей узнают правду о силе тишины, потому что мир убежден, чтобы управлять, нужно громко заявлять. Но реальная мощь хрупка и скромна. Она живет в паузах, а не в словах. И тот, кто ее примет, сможет повлиять без криков. Тишина – это не визитная карточка холодности, это инструмент созидания. Она требует дисциплины, ответственности и честности перед собой. Учись молчать не ради власти, как фетиша, а ради ясности. Глотай хаос, чтобы затем строить порядок. Держи паузу, чтобы затем сделать невозможное. И помни, тишина дает не дорожный знак, а пространство, в котором рождаются новые миры. Это только начало.